Так, вот такая у меня печка. Живу я с ней всю зиму. Блин, не помню. Но неважно, много таких. И такой секрет. Вот вообще в этом году тяги не было. 2 дня сидела. Мороза нет, конечно, но холодно. Весь дымоход, это самого, руки прочистила. Вторая еще это грязнее. Оказалось, все просто. Вот здесь вот болтик. Да, у нас сзади печки. Вот здесь вот еще один винтик. Саморез, если честно. Просто откручиваете. Там куча пепла. Вытаскиваете. Ой, вот оно. Пошло тепло на второй день. Господи, тяга сумасшедшая. Все скрипит. Красота. Где мой кот? Ну, это еще надеяться на тепло, конечно, но тепла не будет. Тепло будет только здесь, в ней. И все, у нас отлично. Зимуем. Красота. Сейчас тут стрелочка пойдет вверх. Будет тепло.